подготовился уже. Тут человек рисковый. Вода, наверное, градусов 12. Я бы никогда в такую не полез. Давай, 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 давай. Ты можешь. Нет? Ох, как хорошо. У нас отлично. Обожаю штормить. Такую волну пропустил, смотри. Давай уже. Еще не поехал. Думал, поедет. Вот, давай, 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 лови волну, лови, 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 лови. У нас тут штормит немножечко. Люблю я штормящее море и океан. Такие волны ходят. Вот такое у нас желе сейчас. Вау, так и хочется его съесть. Ну, смотреть надо вот так, чтобы не видеть горизонта.